Как быстро избавиться от кашля? Элементарно. Чтобы быстро избавиться от любого кашля, возьмем нарезанную луковицу, поместим в кастрюлю, нальем стакан воды, добавим на кончике ножа немножко соды, добавим 3 столовые ложки сахара и начинаем варить. А пока подпишись на мою страницу, у меня много интересного. Обратите внимание, вода начинает выкипать, и лук превращается вот в такую кашицу, вот такого цвета. Вот такой цвет нам и нужен. Теперь сюда добавляем чуть больше половины стакана теплой кипяченой воды. Процеживаем и такой отвар принимаем 4 раза в день по столовой ложке.